Привет, друзья! Меня зовут Александр. Приветствую вас на канале КД и Трейд. И сегодня мы поговорим о стакане с двойной стенкой. Все это делает вот эта вот машина. А поподробнее об этой машине нам расскажет наш наладчик Андрей. Андрей, расскажи, пожалуйста, что за машина, что она делает, какие особенности, чем отличается от других подобных машин. Расскажи, пожалуйста. Здесь мы видим машину для производства стаканов с двойной стенкой, капрированных стаканов и стесненных стаканов, ну, двойная стенка стеснений. С чего начинается производство стаканов? Первое. Здесь используется неламинированная бумага. Первый этап это нанесение горячего клея на боковой шов. Дальше идет склейка боковой стенки, предварительная подгибка стакана, прокатка боковой стенки. Далее внутри боковой стенки смазывается клеем ПВА и само формирование стакана двойной стенкой. То есть готовый стакан изготовлен на обычной машине для производства стаканов. Двойная стенка на этой машине. Вот идет сборка стаканов. Вот здесь, вот смотрите, запрыскивается клей. Вот здесь. Клей, спры... Да. То есть, ну, эта машина довольно проще, ну, она более проще, чем машина для изготовления стакана. Некоторые функции здесь отсутствуют, которые присутствуют на машине для изготовления обычного стакана. Вот. Поэтому наладка ее не такая сложная, но тем не менее для этого нужно, нужен механик, который настроит эту машину. А вот вы говорите горячий клей. Давайте поподробнее. Что что это как это как как это происходит? Что это вообще вот эта установка? Ну, это установка, которая разогревает клей через рукав тоже с пеном для разогрева подается на форсунку, которая наносит на боковой шов горячий клей. Здесь выставляется температура. Температура выставляется для самого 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 шлейфа подачи? Горячего шлейфа, клея? шлейфа подачи и самого, куда засыпается этот клей. И температура выставляется на форсунке, которая непосредственно подает клей на боковой шов. Вот, также эту машину можно сносить автоматической подачей стакана вот в эту область. Здесь человек ее вручную вставляет, а можно поставить рука, вот как стакан улетает, так же самый стакан пролетает для подачи. Вот мы сейчас посмотрим, как вот стаканчик сюда уже готовый, предварительно сформированный, вставляется, потом на него здесь одевается двойная стенка, и он улетает дальше по трубе. Вот. Также мы, мы сказали, что на этой машине можно одевать двойную стенку на три и более видов размеров стаканов. 250, 350, 450. А также на этой машине можно делать двойную стенку не только полую, как дабл вол, а и стеснение мегафрированную. Но для этого есть незначительная переналадка. Что именно нужно заменить в этой машине, сейчас нам расскажет Андрей. Для того, чтобы делать разные виды двойных стенок, что нужно заменить в машине, чтобы можно делать эти стаканы. В этой машине меняется конус, который формирует боковой шов. Меняются щечки, которые сворачивают двойную стенку. В этой машине меняется блок подворота и э, блюдца, которые по диаметру разные на каждый размер. То есть на этом, в общем-то, и заканчивается вся переналадка этой машины. Это мы меняем размеры стаканов, правильно? А если, к примеру, мы делаем стакан просто с двойной стенкой без стеснения, а потом хотим перейти на гофрированный стакан, что для этого нужно поменять? Для этого точно так же все надо менять, но единственное, что гофра у нас не подворачивается, значит, мы снимаем сам ролик и снимаем сам блок подворота, и все. То есть процесс переналадки с размера на размер занимает меньше времени, чем на станке, который производит стаканы с донышком, правильно я понимаю? Правильно. правильно. В общем, как сказал Андрей, из слов ничего сложного нет. С размера на размер нужно менять э щечки, конус. Тарел, тарелки и предварительная заказочка донышка вот вот эта машина тем и хороша что она универсальная и она может надевать двойную стенку на три вида размером кроме этого делать еще и три вида двойных стенок это просто супер машина универсальная покупайте обязательно ее вот вот и все до новых встреч друзья покупайте i'm